Ну, обстрелы, да. Обстрелы, да, показываем. К сожалению, да. То ну, такие же потужные акции, ведь бывают сегодня. Я так понимаю, да, они как выбирают одно-два места город, населенные пункты и обстреливают. Такие же потужные. Россия планирует такие же потужные обстрелы. Какой-то момент, да, потом, видите, уход от этого идет. Что-то должно произойти. Когда они будут, ну, производство, видите, вот то, что мы смотрим, производство, Лечебные учреждения, вода, центр остается, все, вот что связано с водой, энергетика, дети. Ну, собственно, перемещение и передвижение ничего нового. Что-то их вынудит ну, отказаться от таких планов. Посмотрим. А також представники альянсу заявляли про те, що за їхніми прогнозами буде надзвичайне посилення наступальних боїв, наступальних операцій на території Сумської області та Запорізької. Тому наступне питання: чи дійсно це таки відбудеться? Наступальні дії, агресора російської Мінідеї Федерації, Москва. Не, планы-то у них, да, смотрите, планы, да, у них есть продвигаться. Ну, понятно, планы. Причем они хотят быстро, но здесь все равно какой-то тупик у них будет. Все равно тупик здесь. Как и раньше, они ну, не получат того, что они хотят. Запорожская область. Наступательные действия Запорожская область. Ну, тут похожие карты, да, попытка продвигаться, но здесь попажу. И все равно у них, смотрите, у них основная цель, я думаю, это Донецкая область. Тут тоже тупик выпадает. У них основные, основная цель на первом плане другая. Донецкая, она Зараз, як ніколи, ми дуже потребуємо допомоги від інших країн. Чи будемо ми її отримувати? Чи посилиться ця допомога для України? Они, видите, продолжают. Они все равно. Я понимаю, что сейчас они как бы показывают одно и то же, да. Произойдут какие-то события, что вынудят. Здесь уже речь идет о не наступлении, а о уходе. Обходе, отступлении. Помощь. Помощь будет, но афишироваться она не будет. Будет помощь. Чи достаточно будет ей, чтобы стримовать ворога? Будем ждать каких-то действий, я вот так скажу, будем ждать каких-то действий от украинских вооруженных сил, дай бог, чтобы они были успешными. Ну, то есть, есть все предпосылки на это. Главное, чтобы все получилось. Где, как, не будем говорить. Да, да, известно, просто тримаем кулачки и сподеваемся на то, что удастся угу. все реализовать. Угу. Також розуміємо, що зараз ворог значно посилив обстріли по території України, використовує значно більше шахедів, плюс комбіновані атаки. Ну і ми бачимо, що це на превеликий жаль приносить ті наслідки, яких бажав ворог. Чи вдасться знайти протидію? Можливо, за допомогою партнерів чи самотужки, ми знайдемо якусь можливість зупиняти такі атаки. або принаймні мінімалізувати наслідки. Воздуха. Воздуха. Ну, ведь они меняют тактику. Сделать тяжело. Ну, чтобы прямо так противодействие. Ну, тут 50 на 50, тут потому что старший аркан влюбленный первый выпал. Ну, какие-то действия будут предприниматься к этому. Ну, тоже, да, тут есть изобретательность, есть изобретательный подход, вот так скажем, к этому. Ну, сложно все это, очень сложно. Позиція Трампа зараз ми хочеться поговорити не про його слова, а про його реальні дії. Навіть можливо, ми подивимось не тільки Трампа, а США, тому що США це не, не один Трамп на щастя. Це чи будемо ми отримувати ту підтримку, якої сьогодні потребує Україна саме від США. Попажу. Очень мало. Но э, попажу. Это может быть э, сначала мало, э, но это может маленькая, но мощная. Вот так еще. Но это позже. Тоді, можливо, інакше трішки сформулюю ще не підтримку, а чи отримає тиск на Росію. Чи буде достатній тиск на Росію, щоб, можливо, трішечки їх застопорити в деяких моментах? США будуть, ЗШБут оказувати мощне дивлення на Росію. Вот чтобы прямо мощную, нет. Пока не э, произойдут какие-то трагические события в мире. Или трагическое событие в мире, э, когда к этому явно будет причастна Россия. Вот тогда да. Что наиближьем часом цевидся? Ну да. Ми знаємо, що зараз Європа активно готується теж до ймовірності військових дій на своїй території, чи все ж таки наважиться Росія розпочати війну з Європою? Росія відкриту, не гібридну, а відкриту. Так, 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 так. Гібридна вже Росія почне відкриту війну з війну. Європою. Ну, так как раньше, вот она бы хотела, да? У нее сейчас ограниченные возможности для этого. У нее одно или два направления. Они показывают здесь одно и то же. Знаете, это вот что-то линия границ, вот на границах. Но при этом еще плюс какая-то мощная диверсионная деятельность. Тут не про вторжение, а про іменно спробувати, да? ну, пощекотати нерви. Тобто, так, да, якісь -то країни можуть столкнутися з цією агресією. Багато ми вже насправді говорили на цю тему. Дуже шкода, що люди чекають, щоб дійсно почала ця біда прийшла в їх дім для того, щоб почати щось робити. Але тим не менше. Знаємо про те, що плануються зміни зараз в українському уряді, вже оголосили про заміну прем'єр-міністра України. До чого ці зміни, чи будуть вони все ж таки на краще для України? Заміна прем'єр-міністра України. Ну, може, не сразу ми це увидим, але по-любому к лучшому, по-любому. По Потому що, ну, вже не може так бути, яка ми є. Зараз відусім чуємо про загрозу для Володимира Зеленського, про замахи, які вже намагалися скоїти, які ще плануються. Що, що чекає на Володимира Зеленського? Чи є зараз дійсно така загроза? Я, Я, Я діяльний розклади, остається опасність для Зеленського, остається. опасность для наших гейтманов погоны, и остается опасность для определенных лидеров, каких-то политических деятелей определенных государств. То есть еще они будут пытаться это делать. Будем надеяться, что все эти попытки будут безуспешными, хотя есть несколько лидеров. На яких хотілося б сказати, хай би ця спроба була успішною? Зараз, зараз хотілося б також підняти тему обмінів, Чи все ж таки вдасться знову налагодити цей процес і в подальшому мати великі обміни? Ну, тут тоже, видите, смотрите, оно будет. Оно, как и раньше, они показывают. Очень тяжело все это делать. При участии третьих сторон, да. Тяжело. Будут. Будуть, але знову ж таки будуть росіяни знаходити можливості таких провокацій, як це відбувалося минулі обміни. Я так розумію, так коли підсовували uh -huh. своїх Ну, це, якщо ми говоримо про те, що повернення тіл, так є. Там здається, перше, що перед цим був обмін, то теж вони міняли людей, які прийняли вже там російське громадянство в свій uh -huh. час, але їх віддавали як наших. Тому... Ну так да, там теж они пытаются троянських коней нам засунуть, але це було и і раніше. Да? Просто раніше, як ти показывали это, ну, спецслужби ж теж працюють над этим тоже. А, так. давайте тоді ще подивимося зараз, Що відбувається безпосередньо в Кремлі, владі Росії, а, бо ми раніше говорили про ймовірність перевороту, про ймовірність того, що все ж таки намагатиметься. Прибрати Путіна, чи на сьогоднішній день дійсно йде робота в цьому напрямку, чи поки що ні. тщательно скриваю то, що там у них відбувається. Ну, вот в последнее время там показаны были какие-то кадровые перестановки, которые должны произойти. но будем смотреть на это. И также оно остается, да, оно висит в воздухе, что вот идет в фигуре Путина. Там, я не знаю, тут же на карте не написано, но я так понимаю, двойники. Опять же, да. Планируют они. Но вопрос. Это же они уже планируют сколько, да? Главное, что реализация. Тщательно скрывают э, э, финансовое, финансовое положение, вот именно критическое финансовое положение и то, что на самом деле происходит. Но я, у меня был такой расклад, у них сейчас планы. Э, Кремля. Делая расклад на эту тему, и вот фигура Путина, там вот этот Санкт-Петербург, по-моему, у них съезд был, они опять заговорили о грязной бомбе. И действительно, что Украина может сбросить на них грязную бомбу, на самом деле эту диверсию они планируют у себя. Или еще где-то, чтобы обвинить Украину, чтобы получить как бы разрешение официальное для самих себя ударить тактическим ядерным оружием по Украине. Им может? Совдаться. Ну, произвести, причем это большие города российские. У себя они могут это сделать. Я не вижу, слава богу, чтобы в это поверили. Ну, не поверят в это. <свы> Звісно, було б добре, щоб вони безпосередньо в Кремлі застосували цю брудну зброю в момент, коли абсолютно всі головні обличчя Кремля знаходились безпосередньо там, але розуміємо, що більшість з них переховуються і точно не сидять там, де мали би бути. Ну, я вже много разів говорила: росіянам давно пора зрозуміти, що їм. Кремлю совершенно наплевать на гражданское население. Я уже не говорю о военных, которых они бросают mm -hmm. пачками на убой. Тем более на гражданское население. И так, там четко, там за счет этого они планируют даже у себя. Вот, допустим, они же э, похищают детей на территории Украины, вывозят их со временно оккупированных территорий. И там четко было по раскладу, что эваку... объявить эвакуацию в связи с этим... да? И что детей они везут своих же детей, заметьте, они везут отдельно. Но у них это, у них так закон даже был принят о эвакуации, что детей почему-то они эвакуируют отдельно от родителей. Шахлон. Будемо далі спостерігати за більшістю з цих питань, тому що розуміємо, що ситуація може змінюватись, і будемо сподіватися на те, що все ж таки зміниться на нашу користь. Тим більше пам'ятаємо ваші попередні прогнози, що все ж таки має щось відбутися в світі, що глобально перевернеться ситуацію. До речі, можливо, ви проглядали це питання знову? чи… А ну, Ей вернее с того, что наближается это, а это висит, да, какая-то трагическая. Ну, к сожалению, все происходит через трагическую ситуацию. Да, что что-то кардинальным образом меняет. Так э, дипломатическими каналами нет. Выход есть. Ну, давайте так, я уже раньше говорила и говорю сейчас. Во-первых, это сделают украинские вооруженные силы. Мы не будем говорить, как и ну вообще, угу. да, в каком масштабе. Угу. И сама Россия своими действиями приведет к тому, что они будут вынуждены это остановить по-любому. Питер, а, вторая давай... половина, вторая половина. Ну, тут, понимаете, тут и для мира, и для России. Вторая половина. Я уже делала такие расклады у них чревато какими-то катастрофами, либо же это природные катастрофы, ну, потому что идет опасность вторая половина 2025 года, извержение вулканов, цунами, там, землетрясения, не знаю. Вот это их коснется. То есть, что их коснется раньше? Либо же они, опять же, да, с путем все-таки решаться запустить что-то, а это что-то они хотят запустить куда-то, опять же, вода фигурирует. Здесь не Украина, здесь мир фигурирует. Ну, якобы показать всем, что они такие крутые и мощные. Но это что-то такое уже более серьезное, что разнесет все, что можно разнести с катастрофическим. То, что мы говорили раньше. Вот что вперед, либо природные катаклизмы, либо же сами накроют себя. Тобто зійдуть з, глузу, з глузду ще більше, вони вже це зробили, але переплюнуть себе в цьому розумінні, і це власне призведе до їх кінця. Ну, а, а, вони зараз із усіх сил намагаються від росіян, то, що їх відбудеться. Вони навіть запретили росіянам викладати, ну, як раніше було викладати фото, відео, взривов, там, путем наказання, і намагаються ділянки, що ну, все нормально, все прекрасно. А на самом деле ну, все равно что оно же это видно, что война уже ну, так остаточно пришла в их дом. И причем это касается не только близко, но уже и за Урал, и туда дальше. Ну и плюс еще они скрывают то, что у них происходит во власти. Они никак не могут там решиться на смену власти. А все же таки идет до чего? Ну, ну идет, да. Там какой-то бешеный вот этот король мечей которые, ну, которые вот которые за войну, за вот эти вот жесткие методы, вот эти жесткие удары, все, что касается Украины и не только за захват других территорий, ну, никак не хочет отдавать власть. Давайте также сейчас перейдемо до питань, які стосуються безпосередньо українських територій, на яких зараз досить гаряче, ворог має певні успехи. У просуванні про сумщину зараз хочеться поговорити. Що чекає на область і безпосередньо на саме місто? Чи і надалі ворог буде просуватися на цьому напрямку? Сім'я в Сумської області. Ми вам далі про мінімум. Ну, это вот то, что у них происходит, то, что они продвигаются, видите, тут есть момент, вот то, что мы говорили, то, что там много внутренних, ну, уже засланных казачков, там есть предатели, которые способствуют вот этому продвижению. То, что, собственно, о чем карты говорили раньше, на что они рассчитывали, они на это опираются. Нет, они дойдут до какой-то точки. І ще чуть-чуть будуть продвигатися, там до -то якоїсь точки дійдуть, а Давайте також Дніпропетровську область подивимося, що, що чекає, чи буде тут просування ворога. Захід із Дніпропетровської області окупантов російські. Захід Дніпропетровської області. Здесь тоже показано, вот как и раньше. Если они зайдут, то попажу буквально на чуть-чуть, ну, чтобы потом глашать у себя, что все уже, да, там Днепропетровская область, и не более. Это, ну, ну, есть такая опасность, что пересечь границу, ну, буквально как раньше, карты показывали, попажу и кричать, что вот. Там же уже Медведев же уже опередил события, по-моему, Медведев начал кричать, что вот уже мы перешли не про Петровскую область. Так, так. хотя, это оказалось фейком. Мне кажется, что это уже не впервые такие заявы звучат от российских... Впереди паровоза. прокладных Так, так, так. Що ще надалі будемо сподіватися, що не вдасться їм реалізовувати все, що вони собі там планують, і все, що навіть починають офіційно проголошувати? А давайте зараз про загрози на найближчий час, тому що бачимо, що ворог обстрілює просто щодня, щоночі Україну, чи є можливість того, що? Наекий сейчас будет за тысячу, в цьому напрямку? чи неч, чи будет далее продолживать На ближайшее время обстрелы. Ну не забывайте, я дело расклад. У них же вот завтра этот день Российской недофедерации, Рос... угу. поэтому что они что и пытаются таким образом переключить внимание на Украину от себя. На ближайшее время стрелы. Все время падают, смотрите, дети. Вот все время падают дети. К сожалению, мы видим, да, что происходит, даже роддом. Производство, там, где много людей. Но они как-то выборочно. Вот, вот у них новая тактика. Они выбрали, да, вот там сегодня ну, одна область там или город. То есть опасность, да, идет. Вот на ближайшее время опасность идет. Планы, да. И тут еще идет опасность, все, что связано с водой, желание, я так понимаю, под дамбе. И еще тут опасность идет отравление воды. Тут воды не только за счет того, что есть в ракетах, это не новость, а то, что еще, ну что-то нам отравить, да? Еще за питьевой водой надо смотреть. Ну і з не ні Дякую дуже, пані Олено, за сьогоднішнє інтерв'ю. Дякую за ці важливі попередження. Будемо чекати на зміни. Ви зараз теж дали такий спойлер про те, що надалі українські дії будуть позитивні продовжуватись. Ми про них не будемо говорити. Краще просто будемо чекати офіційної інформації, підтвердження того, що все вдалося навіть краще ніж ми того планували. Дякую ну, вам так. Ну, Алена, э, секунду. Ну, смотрите, с 1 так -так -так -так. июня, оно все равно, несмотря на то, что они жестко mm -hmm. так обстреливают, они бы тут даже не в действиях украинских вооруженных сил то, что они там ударили по аэродромам, да, вот это все опираться операциям Паутина, mm -hmm. Крымский мост там э, и не низко, так ведь было Да, все они все стучно. равно, как бы, они все равно планировали обстреливать, они все равно планировали обстреливать. То есть это не они... ответ, яку они говорят, ну, а да, в, принципі, они это и было скажене, в да? Они скаженеют просто и все. А сейчас они сами в Роспаче, что получилось так, что происходит на их территории. Просто тогда бы еще могли бы удары быть намного жестче, если учесть, сколько самолетов поражено, ну, там составы с техникой, чтобы для наших ребят на фронте, ну, то есть это как бы опережающие удары, могло бы быть намного жестче.